Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ті, хто постійно дивляться програму 20 століття Херсонський хронограф, мабуть, дещо здивувалися незвичний інтер'єр. Хоча ви повинні пам'ятати, що у нас так іноді буває. Тоді, коли в гості до програми приходить гість. Я хочу представити сьогоднішнього гостя і багатьом херсонцям дуже добрий знайомий Борис Кареселідзе, заслужений працівник культури України. Людина, яка пройшла шлях на Херсонському телебаченні у 33 роки від асистента режисера до головного режисера, з яким ми будемо на ти говорити, я попереджаю відразу всіх, робили багато цікавих фільмів, з яким подорожували до Естонії, на південь, до Ізраїлю. Сьогодні розвітимуть не автопрограму, а на гість нашої програми, тому що вже... Майже 10 років, живе в Ізраїлі, і ось користуючись нагодою, що він тут, що видає черговий свій твір вже у прозі, а не на телебаченні, ми запросили молочку костя. Давай згадаємо, як Давай. це було. Перший рік телебач... на телебаченні в Херсоні. Звідки ти приїхав? Ти Херсонець, але вчився е, не тут. Розкажи. Ну, я действительно херсонец, э, отсутствовал только когда служил в армии. А после армии, ну не сразу, но в скорости появился на телевидении, которое только-только зарождалось э, в Херсоне, как э, внештатник тогда. -то. Приблизного не Нет, почему это я точно могу сказать. Это был, это был где-то 64-й, так вот, в один, Потому что в 65-м году я поступил в Ленинградский институт театра музыки и кинематографии на факультет драмы. Отделение режиссура телевидения. Это был третий набор режиссеров телевидения. И в шестьдесят пятом году вместе с поступлением директор студии телевидения Иван Яковлевич Присяжный дал добро, чтобы я из внештатников перешел в штат. Но взагалі вот. еще говорит про освету, специальную осветую по-моему два-три, может, три, може, три людьми было на киевском телебачении, а с режиссерской, взагалі, по-моему, не было. Ну, ли, если, если честно говорить на Херсонском телевидении были очень хорошие специалисты. Это был Юлий Сомов режиссер. Ну, во-первых, главный режиссер, великолепная была. И как главный режиссер, и как режиссер, и как человек Людмила Федоровна когда дай бог ей здоровье. Она была острым такой да? нашей программы. Я знаю, она мне рассказывала. И если она нас слушает, смотрит, мы можем ей передать привет Людмилу Федоровну. С удовольствием передаю привет и надеюсь, что он такой же активный, как и был. Это великолепный режиссер тогда работал. На Херсонском телевидении Вацлав Машинский, великолепный фотохудожник, ряд многих конкурсов, фестивалей, то есть человек очень разносторонний, Виталий Григорьев, Володя Вовк. Хорошие были ребята у нас на телевидении. И вот в такую компанию я прорывался. Я зараз приглядаючи ці матеріали, вже показуючи ці матеріали за 60-ті роки, відразу знаєш, пізнав твій почерк. Ну, знаєш, я тебе якісь знахідки, якийсь дійсно пошук в зображенні, в підходах. От тоді було дуже мало музики. І тут з'являється музична програма, я не знаю, де вибрав ці записи. Прийшлося ну, взагалі не про капіталістичну музику. Но але тогда послушать навіть співаків с соціалістичного табору також было дуже важно. Але вот ты какие якісь ходи и замислил. Дело в том, ну ты мог потом заметить, когда мы уже вместе работали, что это моя слабость музыка, и вообще я очень много вдруг ты говоришь на ну, украинский и определяю уваги. <laughs> как это по-русски? <laughs> Уделяю внимание, <смех> да? <смех> вот. Музыки в, в программах, в фильмах. Это очень дорого, многого стоит. Хорошая музыка, музыкальное оформление. И пройдя все редакции, не было такой редакции, где я не работал и в информации работал, и в детской работал, и в молодежной работал, в общественно-политической такая была редакция работал. Но больше всего мне, конечно, нравилось работать в художественной редакции, где много было и спектаклей по тем временам, и музыки всякой разной. Ну, Толя, о чем мы говорим? Тогда же были прямые эфиры. И я как сейчас помню, когда я выдавал концерт Майи Кристалинской. Это Майи Кристалинской концерт шел. Аппаратная нашей студии была полностью заполнена нашими, нашими всеми работниками, потому что это было событие, конечно. А потом были и Шульженко была, и Хиль был. И... Ну не будем ну, перечислять. Затем Брыкина, тут филармония Да, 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 да была. Да, да, да. Я хочу сказати, дуже багато було раніше постановочних програм, зараз ми не робимо їх в студії. Тут розповідають, чесно кажучи, легенди. Це був в дитячій програмі, а за підсамлації програми, і щось там, ну у нас там завжди не вистачало повітря, не було тоді кондиціонерів. Тут і так мені розповідають, тоді найберез Керсери, з чимось що щось включить. І бідний хлопчик <кхе> падає, крачає свідомість. Было Нет, <связь> Это немножко иначе. Это <связь> не <связь> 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 тоже Альто Петшан вела эту программу. Это был в, комсомол... в парке Ленинского комсомола. Мы снимали большую детскую концертную программу. Я уговаривал родителей убрать в тень детей, потому что ты же прекрасно понимаешь, сколько времени уходит на запись очень жаркий был день, солнце в зените. Я умоляю, ничего, говорят родители, с детьми будет все в порядке. Я бегу в автобус, где, кстати, кондиционер-то был. Мне-то там было прохладно. И вдруг я вижу, на площадке падает действительно в обморок ребенок. И я действительно с криком выбежал, но этот крик был адресован родителям, потому что я их убеждал, сколько же можно. Легенды на то, Да, чтоб чтобы так, да, такой был. да. А вот что касается постановочных, тут действительно это уже не легенда, тут интересные моменты действительно были. Ну, например, приезжает в Херсон народная артистка Советского Союза Нина Тимофеева, это солистка Большого театра. Мы решили взять телевидение сделать концерт. Они согласились, Но тогда были же другие времена, были деньги, мы же могли платить за концерты, за спектакли гастролеров. Мы приглашаем не на Тимофея, но тут я думаю вот о чем. Что у нас павильон низкий, светильники довольно низко. Я подхожу к Тимофею и говорю, вот так и так, как же мы выйдем из положения, вас партнер поднимет и вы головой достанете светильники. Подходит ее партнер, и она говорит, ну что, снимем поддержки. То есть они будут танцевать без поддержки. Нет, мы с художником, по-моему, уже тогда была Оля Почнева, которая сейчас работает, мы придумали кошетки такие вот. Что только не придумали, где мы и спрятали эти светильники только. То есть мы могли взять более общий план, и все поддержки были сохранены. Цими фітерами, ну, вони часто під час прямого ефіру мали таку здатність вибухати. І, я знаю, сам на мене це падало скло. От серед передач, безумовно, таких знакових. І для херсонського телебачення, я взагалі вважаю, і для українського телебачення це була у неділю вранці. Програми, яку жодного разу не переглядали. Для тих часів ну, вже почалася перебудова, але все одно це був нонсенс. Все переглядали, все там давали зауваження, потім виправляли. Тут жодного разу не переглядали. Але е, це мало і позитив, і одного разу негатив, коли ми показали оголену жінку, ну дівчину, там 18 років. Це в ті часи ну, табу було, безумовно. А нам люблю про що рушав безмовно. А нам не, не просто пройділось в кадр. Дещо 10 шестих передач слава Богу залишилося, але тут нам двійка обум. Ну, можна тільки нам, що більшість передач і всього циклу, на жаль, вже розмагнити і це таке інше. я думаю, що ці передачі ти також зрадіються догоду. Е, дело в том, что вот эти программы неделю в Франції, кстати, як і нашу з тобою спортивну ту ігру Как она рыга. Рыга. я вспоминаю очень часто по одной простой причине. Глядя на сегодняшний телевизионный экран, я понимаю, как много потеряло телевидение. И сразу хочу сказать, что Херсон... Не потому что это мы с Марочками делали, Херсонское телевидение очень отличалось от многих других студий самобытностью даже тех программ, которые делали и другие областные студии. Во всяком случае, Анатолий Марущак, который вот со мной рядом, и Сергей Михеев могли в такой программе, как на Телевранце, выдумать такое, что, в общем-то, даже и предположить сложно. Они умудрялись выдумать. А мне уже, как режиссеру, доставляло удовольствие, честно признаюсь, это, так сказать, Уложити в кадр, чтобы щоб было оправдано с на точки зрения. Ну я хочу сказати, що нам пощастило, що у тебе багато друзів, коли ти вчився в Ленграді, тоді зараз в Петербурзі, і ми мали змогу потім розширити кордони, і в самій програмі була і окрема передача присвячена цій темі, але і в самій передачі ми потім почали показувати і Естонію, і Латвію, і Чечені. Туркменю. Это такой что в Украине, такого никто не делал. Ну вспомни, мы же потом сделали, кроме того, что мы делали у неделю в Ранце, выезжали. Я знаю, что ты всегда параллельно готовил материал для официального фильма. Я хорошо помню, кроме у неделю в в Грузии мы сняли с помощью, кстати, Анатолия Косяненко, первого посла Украины, нашего земляка в Грузии. Мы сняли очень серьезный и фильм. 45 да. и, на Киеве. и не только. Одновременно этот фильм в одно и то же время шел на украинское телевидение и на грузинское телевидение. В одно и то же время и более того, по следам материалов, которые были подняты в этом фильме. Якщо ти пам'ятаєш, було підписано соглашення, де стояли підписи президентів України і Грузії. Нас приймали на найвищому да. рівні, практично да. всі перші особи держав. Так, приймали. Кажучи, да. тому було пояснення. Ми взагалі були першою українською делегацією за серед масової інформації да. в Грузії, саме після от незалежності в Грузії. Тоді ще був конфлікт з Абхазією, і ми були в цих на межі да, гарячих. Да, да. точках і Хобі, і зубдіді, і бачили, якою була Грузія тоді, я чесно кажучи, вже вдруге був. Я бачив зовсім іншу радянську Грузію, процвітаючу, і тут, як то кажуть, серце крові обливалося. Але дуже цікаво, цікаво було відрядження, хоча і важке. Коль скоро ми заговорили о, о, о такому матеріалі. Е, надо вспомнить, я не знаю, як это укладывается в твоем хронографі. Но надо вспомнить вот ту информационную программу, которую вы были с Михаилом ведущим. Как она называлась? Он называлась Анатолий извини. А, да. А. да. Вот. Но аналогов такой программе я до сих пор не вижу. Кстати говоря, насчет аналогов, Херсонское телевидение иногда придумывало программы, опережая даже Москву. Вот была одно время популярная программа московская новостей с крыши, так до этой программы, я не знаю, лет восемь до этой программы, мы вели новости с крыши дома на площади Свободы. Вот и точно что? такая программа, восемь лет. Ну и же таки, не выхваляя себя, я хочу сказать, что Чарівна Аргата, про яку ты была первой в Украине игровой программой, такой интеллектуальной, оригинальной, первой, оригинальной да, Не взятою не з британського телебачення, <плес> я тобі скажу, мені здається, що вона досі залишається єдиною. А що про живучість такої програми, ну, нам треба на фестиваль було слати. Програми такі дитячі. Ми слали. Думаю, о, надійшлю я і цю програму. Минуло 10 років з того часу. І вона посіла перше місце. Хоча ти розумієш, там і якість вже запису, і таке інше, але настільки і ідея сама, і режисерське все було схоплено. И просто не было времени. Во-первых, самое главное, что в этой программе это был познавательный момент. Начнем с того, что это не просто была развлекаловка. хотя и ее развлекательный, нами. да, спортивный был интерес, развлекательна она была по-своему. То есть есть что вспомнить. Да. Ну, безусловно, я, событострелящий, это Я, честно говоря, не очень легкий на подъем. О, але ти в будь-яку країну, це було цікаво, і ми створили низку фільмів. Я знаю, що нам просто ну, по-доброму може і по-доброму завжди заздрили, що от ми маємо можливість поїхати і в Ізраїль, і в Грузію, ну, в інші країни, і в Болгарії, і в Русі, і Туреччині. Туреччині. Так. Але, чесно кажучи, ми там трохи відпочивали, але в основному це була робота. Мы любили эту работу, это другая mm -hmm. mm -hmm. вещь. Але работа, как ты, ты пешва до последнего дня. Тут я должен сделать одну практику. Ты на себя наговариваешь. Я, например, впервые тебя слышу, что ты тяжелый на подъем. Mm -hmm. Это ты на себя наговариваешь. Более того, более того, вспомни. Это ж того нам тот у нас сначала появился экран ближнего зарубежья. А потом, когда мы стали выезжать уже подальше, появилась вот рубрика просто «Экран за рубежом кстати, это тоже, на мой взгляд, очень интересные были программы. Короче говоря, мне кажется, ну, с одной стороны, твой этот фонограф – это беспроигрышная лотерея, с другой стороны, это на долгие годы. Это тут можно от года к году даже те же материалы, которые у тебя проходили в этом цикле, Повторяють і тому що кожен год все час на кожному матеріалі прошлому. Я хочу сказати, що ми будемо повертатися до тих років, але от зараз основне завдання я бачу все ж таки використати той матеріал, який є в державному архіві нашої області швидше, щоб ну все стигнути, щоб плівки ще була більш-менш якісною. І чесно кажучи, є 90 років, Фильмували, а они не остались, потому что мы перешли на кассеты ВХС, відомі видео, они а вони Только вот сейчас, в начале 21-го столетия, снова почали вести свой архив. Единственное, что хотелось бы, глядя на вот эти, так сказать, уже архивные материалы, что параллельно постанавливались традиции, традиции того телевидения, не просто. Конечно, это, это великолепно, что вспоминаются имена тех, которые были у истоков херсонского телевидения. Их можно называть и тот же Давид Фейнштейн, и Александр Мерзенюк, и, и Петр Волынов. Волын. Да. Короче, Волын. можно... Да. можно перечислять много-много имен, фамилий, но хотелось бы, чтобы лучшие традиции были сохранены. Я скажу, що от ми показуємо часто на виробництві, в сільському господарстві людей, вони пишуть нам. Ну, але в основному дзвоняться, зрозуміло, інший вік, інше століття. І, на жаль, дуже мало все ж таки кадрів про тих, хто робив, телебачення. Ну, тоді вважалися це людиша кадр. Як себе показувати, це нескромно. І тому тільки якісь там... Великі свята ще могли показати, або засідання там в колективі обговорюють якийсь партійний документ. Тому ці кадри для мене взагалі вони на вагу золота, як то кажуть. Вони є, але їх дуже мало, і вже багато людей тих нема, які робили телебачення у 60-ті роки. Але важливо, що ми можемо. Ми згадали, згадали 60-ті, 70-ті, ну, минулі роки. Це цікаво не тільки нам було. Взагалі люди погодилися хронограф. вони дивляться себе, як казали своїх родичів. Кілька слів про сьогоднішній день Бориса Калісевідзе, який вже не Херсоні ще. А в вонь це вибирає. Ну, чим живе душа. Все одно спокою душа не дає. Покої не дає. Что-то удается и как режиссеру сделать, что-то делаешь, как сейчас модное слово такое есть как продюсер. Но это, конечно, не в том объеме, в котором хотелось бы. Вот. Годы стараюсь не замечать. Вот. Приезжаю сюда, заряжаюсь. То, что, ну, допустим выглядит минусом, стараюсь даже как-то обходить стороной, не хочу об этом говорить, что вызывает положительные эмоции, безусловно, дает э, повод для очередной работы. Снимаю сейчас меньше, то есть фильмов меньше. А меньше? Да. Нет, концерты делают, там понемногу, но концертные программы. Вот я приеду, ждет меня большая во дворце спорта, буду делать большую, даже не знаю, чествование спортсменов и концертные номера. Там, ну, как на больших это аренах проходит, это ясно. Уезжаю сюда, я там уже оставил сценарный план режиссерский там, задумал громадный на всю баскетбольную площадку флаг Израиля вдруг появится неожиданно для зрителей. Не буду рассказывать, как это придумано мной. Вот. То есть э, режиссер дает себе знать. Ну ты правильно сказал. Писать. Э, все, каждый раз говорю, все, вот это последняя книга. Больше писать не буду. И вот встреча с Людмилой Федоровной в нашим доме. Режиссера. Она мне рассказала очень интересную историю, у меня так условное название новой книги «Театральный роман 2», потому что театральный роман упаси ну, да, да, да. Бог, я не собираюсь с Булгаковым соревноваться и даже называть так не собираюсь книгу, но для себя я назвал, потому что там действительно фабула потрясающая. Если напишу, в следующий раз поговорим об этом театральном То есть, Толя, к счастью, мы и ты, и опять же тот же Сережка Михеев, и я, то есть наша троица, как была беспокойной, так и остаемся мы беспокойными. И всем зрителям я советую, будьте беспокойны. И тогда будет все в порядке. Спасибо, я до новой зустрічі в 1980 году.